Так, ребята, всем привет! Сегодня будет обзор на того самого скелета, которого я купила. Вот так игра называется, если кто-то не знает, вот. Просто ведете семья птиц, и вот будет эта игра. Вот, если кто-то не знает, ну, а мы начинаем. Итак, вот, и играть. Ну что ж, вот он наш персонаж, который я купила. Так, вот он скелет. Давайте сначала посмотрим детеныша. Что ж, вот так он выглядит. Я его даже не буду красить, пусть он такой будет. Так, ну а мы нажимаем играть. Так, мы появились, вот мы. Ну вот мы такие милашки. Будем тут такие находиться, красотки. Вон кто-то тут ходит тоже. Ходит, разговаривает. Он что-то он вышел или... Короче, что-то он пошел делать. Так, ну что, давай... Так, кто-то вырос. Давайте посмотрим, какие у него эмоции. Так, давайте... Ну, бег, он как и обычный. Ну, такой. Так, дальше. Звонить. Такой звук. Так, сидеть. Есть. Так, больно, как он делает. А, ну так, ложится, как собачка. Так. А это что? А, это глаза. Ну, а теперь мы посмотрим, какой он... А, мы еще не пробовали в воде, как он плавает. Давайте побежим. Так, где тут вода? А, вот она, отлично. Вот игра, вода. Ой, как-то это я плаваю? А, да, это я плаваю. А, прикольно. Опа. Ага. Вот так мы и проверили, как он выглядит. Теперь будем смотреть. Что ж, мы вырастаем. Да, ты хочешь вырасти? Да, конечно. Сохранить цвет. Так, ну что ж, вот мои большие. Как он летает, интересно. Ну, а это будет в конце видео. Ну что ж. А как он... Он, кстати, на воде, если он большой. А воды мало, то он не плавает. Он просто вот так... Он просто по ней ходит. Просто вот так, смотрите. Просто ходит. Ну, вот так он ходит, как обычно. А какое у него гнездо, это мы сейчас и проверим. Так, ну что, давайте посмотрим, какое у него есть гнездо. Кстати. Так, ну что ж, давайте посмотрим. Так. А вот, блин, не вижу. Так, давайте посмотрим, какое вот это гнездо будет. Обычно, ну такое маленькое. Так. Уничтожить. Да. Так. А вот такое. Ну, тоже такое маленькое. Так. Уничтожить. Да. Ну и самое последнее такое. У нас вот такое тоже маленькое. Вот такое у нас мимимишное. Ну, так сказать... Ну что ж, я сейчас в пустыне и залезла на самую большую гору. Но если вы хотите... Так, ну это была какая-то ошибка. Ну что ж, а мы начинаем сейчас лететь. Но сначала вы должны... Ну а мы начинаем. Ну что ж, я сейчас взлетаю. Вот так вот я и лечу. Ой.
Ладно, стоп. Сейчас, вот. Так, я не могу, видите? Вот. Вот так мы и летаем. Очень мне нравится, советую купить. А стоит он, вы знаете сколько, потому что я вам видео показывала. Если кто-то смотрел, то... Если кто-то не смотрел, то он стоит 3000 перышек. Ну, а я потратила, и у меня стало 245 уже, блин. Ладно. Ну, а я думаю, вам видео очень понравилось. Подписывайтесь.